Такие обстоятельства. Главные политические, социальные и культурные события в деталях. Уточняем, оцениваем, анализируем. С 16 мая в Абхазии вновь заработали правила обязательного страхования иностранных автотранспортных средств. Сотрудники абхазского ГАИ начали предупреждать водителей иностранных авто о возможных штрафах. Как будет на практике реализовываться эти правила и на какой экономический эффект для государства можно надеяться после введения этой страховки? Обсудим с экономистом, завкафедрой финансы и кредит Абхазского государственного университета Амрой Кварандия. Здравствуйте, Амра. Здравствуйте. Итак, в Абхазии вновь заработали правила обязательного страхования иностранных автотранспортных средств. Как вы думаете, будет работать эта система страхования и будет ли какой-то экономический, скажем так, эффект, на который можно рассчитывать? Ну, к вопросу об эффекте, да, чего мы ждем, в принципе, от обязательного страхования гражданской ответственности владельцев транспортных средств, являющихся иностранными гражданами, туристами, заезжающих на территорию Республики Абхазия. Здесь, прежде всего, конечно же, вот для чего государство вводит обязательные виды страхования? Для того, чтобы защитить определенную категорию населения, да, определенную категорию граждан. Ну и преследуя определенные цели и задачи, будут ли эти цели и задачи выполнены с введением? Да, так стоит вопрос. Да, когда мы говорим о том, какой эффект мы должны... Мы не должны говорить об экономическом эффекте. Об экономическом эффекте, да, конечно, мы не говорим. Мы говорим о том, что будет ли предоставлена как бы финансовая защита от рисков, которые вот, предполагает это страхование. Но выигрывают страховые компании, насколько я страховые компании обеспечивают процесс, выигрывают те, кто получает страховую защиту, конечно же. Направлено это страхование именно на тех, кто будет получать страховую защиту. Именно их интересы защищаются вот с введением обязательного вида страхования. Значит, вот будет эффект или нет, да, вот если вернуться к этому вопросу, да, достигнем ли мы тех целей и результатов, которые мы ждем, ну, по моим, скажем так, прогнозам и опыту как бы прошлых лет, ну, скорее всего, сомнительно, что мы достигнем этих целей и результатов, потому что, давайте вернемся назад, это страхование уже имело место быть, да, и по определенным причинам, потому что были определенные жалобы со стороны потребителей этих услуг, на самом высшем уровне было приостановлено действие страхования, и, по-моему, было это не один раз, а дважды. Но второй раз, когда после приостановки вводили страхование, опять, да, вновь запускали этот вид страхования, к сожалению, механизмы не поменяли. Да, вот. Но вот сейчас как раз что изменилось? И сейчас опять ничего не изменилось, а просто опять, условно скажем, распаковали тот закон, который оставался действующим, но как бы временно запрещенным на реализацию. Опять распаковали, да, этот закон, опять сказали, что необходимо страховаться, а сам механизм страховой не изменился. Ну вот, кстати, сейчас вот этот механизм отлаживается, получение страховых полюсов для сбора информации по конкретному ДТП. Вот я расскажу, да, будут использоваться данные с камер видеонаблюдения, потом готовится программное обеспечение, вот специальное, да, когда оно заработает, это программное обеспечение, при оформлении страхового полиса информация будет автоматически поступать в единую систему МВД. То есть вот здесь рассказывал у нас руководитель страховой компании Ахра Кецба у нас был в гостях. И саму страховку можно будет приобрести на сайте. Вот что учтено, что не учтено в этой системе? Вот как бы вы... Еще раз, есть законы, их нужно реализовывать, да, не нужно действие законов приостанавливать, нужно просто организовать правильную систему, чтобы система начала правильно работать. Вот как говорят, да, чтобы мы работали уже цивилизованно, как говорят, а иначе говоря, чтобы мы работали в рамках рыночной экономики, чтобы страхование реализовывалось по рыночным механизмам. На сегодняшний день у нас мало что для этого обеспечено, чтобы это работало качественно на реализацию тех целей и задач, которые вот стоят с внедрением страхования. Естественно, если у нас не будет опыта страхования, в принципе, да, о чем говорить, мы вот то, о чем говорят, конечно, это положительную характеристику нужно этому давать, будет набираться статистика, будет как бы статистика убыточности, уточняться тарифы, да, как бы более четко и правильно рассчитываться. Естественно, это будет иметь
положительный эффект, но еще есть очень много вопросов, которые тоже требуют решения, без которых этот механизм эффективно реализовываться не будет. Но я вот давайте из своего опыта расскажу. На самом деле для того, чтобы как бы страхование заработало, необходимо время. Нельзя это сделать в течение одного года, 2 лет. Это вот должен пройти вот такой немаленький экономический цикл, для того, чтобы страховые компании, как полноценные участники рынка, могли предоставлять качественную услугу. Вот я начинала свою трудовую деятельность в страховом надзоре в России, как руководила финансовым надзором в Северо-Западном федеральном округе. Да, туда входил не только Санкт-Петербург, а входили еще и вот так, если, Калининградская область, Мурманская, то есть, представляете, охват какой был. В принципе, вот с конца 90-х годов я работала в надзоре, мы стояли вот у основ именно создания страхового законодательства, внедрения вот этих рыночных механизмов. И тогда еще в конце 90-х годов большинство страховых компаний, которое было создано, они занимались преимущественно определенными схемами. Уходом от налогообложения, обналичиванием. То есть вот мы возьмем с вами, вот эту историю, которая как бы создание страхового рынка в Российской Федерации. И на самом деле такой толчком к переходу к рыночному уже механизму послужило внедрение обязательного страхования гражданской ответственности владельцев транспортных средств в 2003 году. Вот на тот момент было порядка 1500 страховых компаний. В течение 2 лет после внедрения ОСАГО в течение года отозвали лицензию порядка 20% страховых компаний, а еще через 2-3 года отозвали лицензию порядка 40% страховых компаний. На сегодняшний день их осталось всего 160. Представляете, вот как прошли для того, чтобы... Какой путь прошли, в принципе. А почему лишались лицензии Почему лишались лицензии? Главная причина. Вот сейчас на сегодняшний день ОСАГО занимаются в России только самые крупные страховщики. То есть десятка самых крупных страховщиков практически делит порядка 80% всего рынка ОСАГО. Чем характеризуются эти страховые компании? Они, во-первых, работают на всей территории Российской Федерации, то есть во всех субъектах Российской Федерации, эта территория огромная. Они предоставляют огромную линейку страховых продуктов, и они имеют очень высокий коэффициент надежности, очень высокий запас собственного капитала. Так вот, если мы вернемся к ОСАГО, а почему уходили другие страховщики? Потому что этот вид страхования является одним из самых высокоубыточных видов. И если мы не будем иметь диверсификацию страхового портфеля, то есть если мы не будем риски распределять в страховом портфеле, страховые компании, которые только занимаются ОСАГО, ОСАГО, значит, их жизненный цикл максимум 3-4 года. Вот это показывает практика внедрения вот этого ОСАГО в Российской Федерации. И если компании не будут параллельно проводить другие виды страхования, которые будут снижать риски по портфелю в целом, то, конечно же, они с этой ситуацией по обеспечению страховой защиты справляться не будут. Не смогут денег иметь, вот так говоря простым языком. Они не то, что не смогут, поскольку этот вид страхования является убыточным, в портфеле нужно иметь еще и другие виды страхования, которые будут усреднять эту убыточность. Почему эти крупные страховые компании в принципе заинтересованы осуществлять ОСАГО? Потому что они, управляя рисками в масштабах всей Российской Федерации, диверсифицируя свои портфели и по территории, и по страховой линейке, начинают работать на снижение убыточности по портфелю, по ОСАГО. Только они в конечном итоге справляются с этим видом страхования. Вот в нашем случае какие виды страхования могли бы, скажем так, пополнить казну, скажем так, страховых компаний с тем, чтобы вот эта убыточная операция по страховке иностранных автомобилей, въезжающих сюда к нам в страну, была для них выгодной? Да, это страхование от несчастных случаев, это страхование имущества от краж, от пожара и так далее, и так далее. Большое количество видов страхования существует. Это должно касаться только иностранцев? Нет, безусловно. Безусловно. Этот механизм эффективно никогда не сработает, потому что это касается только иностранцев.
К вопросу о том, да, почему я, в принципе, не верю, что эта система может эффективно работать, и да, как правильно организовать страховую, о чем я говорю, что еще не организовали, да, в рамках действия механизмов страховых. Это же не только внедрение, допустим, этого обязательного вида страхования и расчет тарифов. Вот к вопросу о расчете тарифов у меня тоже остается вопрос. Как посчитали тарифы? Я на сегодняшний день не вижу экономического обоснования тарифа. А расчет страхового тарифа – это очень важная и серьезная вещь для страховщиков. 3 дня 500 рублей. Да, но исходя из чего посчитали? Что 3 дня должно стоить 500, понимаете? Вот страховой тариф. На основе страхового тарифа рассчитали страховой взнос. Этот страховой взнос обеспечивает страховую выплату. Да? И страховой взнос нужно правильно посчитать. Это вероятность наступления страховых случаев. На сегодняшний день пока еще у нас статистики по вероятности нет, потому что у нас нет практики осуществления страхования. Но мы можем брать статистику из других стран, да, и, по сути дела, считая вероятность, убыточность этого вида страхования, плюс присоединяя факторный анализ, вот таким образом мы очень сложно считаем. Да, это сложный расчет страховых тарифов, и там выкладка берется не за 1, не за 5 лет, это могут быть 15-25 лет, в зависимости от видов страхования и какой жизненный цикл имеет страховой продукт. Поэтому на сегодняшний день я не увидела экономического обоснования, откуда взялись эти тарифы. Если эти тарифы занижены, то опять-таки сегодня-завтра страховщика не будет на рынке, потому что он не сможет исполнять обязательства по этим тарифам. Да, если убыточность будет выше, чем те страховые премии, которые мы с вами собираем, то мы не сможем отвечать по обязательствам. А никакой инвестор не будет инвестировать собственный капитал в страховую компанию, да, для того, чтобы потом его использовать на покрытие убытков. Никому это не интересно. И кроме того, мы не видим и структуры страхового тарифа, что обязательно должно быть, сколько из страховых взносов должно уйти на покрытие убытков, а сколько должно уйти на организацию самого страхования. Ведь в страховании работают еще и люди, которым нужно платить зарплату. Все это обеспечивается за счет этих страховых взносов. Вот как бы вопрос пока стоит по тому, каким образом посчитали, да, вот этот страховой взнос, и будет ли он достаточно для того, чтобы страховщику исполнить свои обязательства по договору страхования. А сама вот система, да, страхования граждан иностранных, то есть когда при любом раскладе, то есть покрывают ущербы ему, да, виноват он, не виноват он, вот таким образом это делается вообще? Есть такая практика? Это на самом деле это противоречит самой логике страхования гражданской ответственности. Да, страхование гражданской ответственности предполагает, что выплата производится в пользу потерпевшей стороны. Вот в этой связи я тогда спрашивала у Ахры Кецба, он даже так возмутился, когда я спросила, что не будет ли здесь, не приживется ли здесь система сговоров, да, коррупционных каких-то вещей между там, участниками ДТП для того, такие чтобы, риски, конечно, существуют. Естественно, такие риски получить существуют. Получить вот эти деньги от страховки, а он говорит о том, что это слишком незначительные деньги и слишком у них много хлопот для того, чтобы на это пойти. То есть издержек будет при таком раскладе. Нет, на самом деле такие риски, конечно, существуют. Как бы мы не должны снимать их с расчетов. Другое дело, что, понимаете, вот там, когда сам закон правильно написан, в самом законе написано, что на самом деле выплата производится в пользу потерпевшей стороны. Но вдруг возникают правила страхования, где в страховой сумме прописывается, что эта страховая сумма делится между застрахованным лицом и потерпевшей стороной. И становится это очень странным, потому что в договоре страхования гражданской ответственности вообще не предполагается выплата застрахованному лицу. Это прямое противоречие уже гражданскому законодательству. То есть, по сути дела, мы ввели правила, которые противоречат гражданскому кодексу. Ну, как вы видите, вы человек опытный, да, в системе страхования, судя из того, что вы рассказали, да, о себе. Что нужно сделать, чтобы все-таки страхование заработало в отношении граждан Абхазии, иностранных граждан? Потому что это вещь хорошая и действительно удобная, и нужна людям. Во-первых, вот сейчас, если говорить о том, что, допустим, если была поставлена задача
да, из того, что я вот слышала комментарии, была поставлена задача, чтобы не было никаких конфликтных ситуаций на дороге, нужно заплатить и одной, и другой стороне, предположим, да, но для этого существуют совершенно другие механизмы. Пожалуйста, есть договор обязательного страхования, по нему страхуется ответственность перед третьим лицом, а если ты хочешь застраховать свое имущество, для этого есть добровольные виды страхования, и в России это делается к обязательному страхованию за незначительную плату, еще можно купить договор добровольного страхования транспортного средства и по нему осуществлять выплату. Но на самом деле механизм работал бы гораздо эффективнее, эффективно будет работать. Я не знаю, честно говоря, ни одну страну, где вводится страхование гражданской ответственности иностранных лиц, да, и не вводится ответственность всех владельцев транспортных средств. Во всех странах изначально существует закон о страховании гражданской ответственности владельцев транспортных средств, вот, граждан тех государств, где они живут, и иностранные граждане туда присоединяются в том числе как временные участники дорожного движения. Что нам еще нужно сделать? Да? Нам необходимо, естественно, чтобы было регулирование страховой деятельности. И страховые компании на сегодняшний день не регулируются и не прописаны требования к их финансовой устойчивости, что очень важно, да, требования к формированию страховых резервов, все, что будет давать возможность предоставлять качественную финансовую защиту. Вот есть много вопросов, которые нужно решить для того, чтобы страховой механизм наконец заработал. Спасибо вам большое за ваше мнение. Мы, может быть, еще вернемся к этому разговору. Я напомню, что я беседовала с Амрой Кваранзе, завкафедрой финансы и кредит Абхазского государственного университета. Говорили мы об эффекте от страхования иностранных автомобилей, въезжающих в Абхазию. Всего доброго. Спасибо большое. Спасибо. Такие были обстоятельства. Мы рассказали о них подробно. Какими будут следующие, скоро узнаем.